Дата рождения 20 марта. Судьба, характер и здоровье. Тайна дня рождения. Воинственный Марс, правящая планета этого дня. Он вкладывает в натуры, рожденных в этот день, мужественность и общительность. Такие люди, умеют личности показать себя а проявление эмоций будет сдерживать негативные настрои и депрессию. Для таких людей, просто необходима здоровая диета, чем полезнее и лучше будет питание, тем лучше будет их организму. Однако, их расточительность и привередливость, порой не позволяет им выбирать рациональную и полезную еду, в то же время беспорядочное питание, здоровье им не прибавит. Самыми подходящими для них будут крупы, овощи и другие продукты, имеющие минимальное количество жиров. Но и крайности в диете следует избегать. Красное вино в умеренных дозах благотворно сказывается на гемоглобине, а вот от остальных видов алкоголя желательно отказаться. Совет. 70 бажаю щастя, здоров'я і щоб ще хоча б половиною. <рес> Я в минулому році на 80, год, а ви вже в цьому році 70. Бажаю вам здоров'я і щоб ви були такі жизнь і веселі. Дякую. Вітаю вас а перші здоровень щасливим, що ви нас усіх радували, чоловік, ті, діти вас любили, здоров'я зробили. І ще раз кажу, те, що вже побажала, добавляю, що саме головне – здоров'я, здоров'я, здоров'я. Дякую здоров весняного настрою, море квітів і океан радості, міцного, міцного здоров'я, сімейного добробуту і благополуччя, мирного неба над головою. Ми тебе любимо! Машуня, будь здорова! Щоб у вашей душі завжди царила гармонія, щоб у вас завжди було крепке здоров'я і много, много щастя. Маршоне, з днем народження тебе, з ювілеєм. Добра, миру, благополуччя, будь здорова, будь щаслива, сімейним благополуччя, любові від діток, від внучків, обнімаємо тебе. очень светлого и доброго человека сегодня юбилей. Машенька, днем рождения тебя, здоровья, любви, радости. Поздравляю с юбилеем, бабушка любимая. Даже в свои 70 очень ты красива. Будь всегда здорова, будь всегда счастлива. Самая нежная и добрая, самая Мы для тебя застываем на шири слова. Мы лишь отдельные. Добро пожаловать, Светленькая. Сейчас здоровье. Любовь получена. Ты самая лучшая соседка. Поздравляю тебя без нашего парка. С ним на рожденья. Любовь, шаленого кахания, доброту, счастье, здоровье, всего самого прекрасного. С ним на еще раз. Дорога, бабусі, бажаю тобі щастя здоров'я, та ще у тебе були, сухняні онучки та онук. Дорога мамучечка, з ювілею, многі літа у Божому супроводі, у мирній країні. Машуля, сьогодні свято на твою честь. Це є прекрасна нагода всім нам, кого ти зігріваєш теплом, любов'ю, радістю. Нагадати тобі про те, що ми дійсно по справжньому тебе любимо. Особливо я дуже тобі вдячна за те, що ти в мене є. Ти мені стала дуже рідною і близькою. Що тобі побажати твій ювілей, як завжди, здоров'я, здоров'я і здоров'я. Нехай свята Тріця, з Господнього раю Машенька, тебе на життя щасливе благословляє, що була здорова, на добро багата, Живи у любові і в Божій благодаті. Любимо тобі, вдячні тобі за все, і многії літа тобі, Машенька, З росы и воды, пью за твое здоровье, выпью геть все. А личку пью. Ты будущая молодая, себя ты берег. находи повсюду радость, улыбайся, мечтай и все тревоги и обиду до себя ты отпускай. Бабуля, поздравляю с днем рождения, желаю тебе крепкого здоровья и всегда хорошего настроения. 70 лет, это много или мало? Если смотреть сначала, то, наверное, это много. А если смотреть с конца, то, наверное, в Руде не жил. Жизнь, наверное, преподносила разные сюрпризы и хорошие, и плохие. И... Жизнь, как говорится, прожить – это не поле перейти. Скажем так, чтобы после этого экватора вот, жизнь преподносила только приятные сюрпризы и позитивные эмоции. Хочется как творческому человеку пожелать вдохновения, здоровья и всего-всего самого лучшего. Мария Павловна, поздравляем вас с этим замечательным юбилеем. Желаем счастья, душевной гармонии, любви, солнечных и ярких дней. Целуем крепко, обнимаем вас. Шабо! Машенька, вся Одесса поздравляет тебя с юбилеем. А от родственной души такие поздравления, такие пожелания: жить постоянно в радости, несмотря ни на что. А сотый юбилей свой желаю тебе отметить в здоровом теле, в здоровом духе. До встречи в Одессе. Вот тебе цветочки. Дорогая мамочка, витаю тебя с семидесяти ричем, завжди залишайся молодою душою и сердцем. З посмішкою згадую яскраві моменти свого життя. Кожного ранку нового дня зустрічаю з посмішкою та натхненням. Бажаю тобі здоров'я, ми тебе любимо. А ще я хочу побажати миру. І щоб ми видали ще одну збірку твоїх віршів і дочекатися правнуків. Маша, цей прекрасний день в твій праздник, ювілей, 70 сімідесятіліття. Я тебя поздравляю от всего сердца, желаю тебе крепкого здоровья, уважения всех друзей, знакомых и близких и никогда не забывай, что ты не должна стареть. Всего тебе хорошего, пока-пока.